Кому материал о калоретоне з канева и до вашего здоровья. По резиной ми коллега ликар Шевчук, А также ведущая программы Светлана Уминская. Их называют дети дождю. Вон загадкові, загадковые, вон и мутчазни. Сегодня мы хотели бы вам рассказать об аутизме, о том, как максимально реабилитировать таких детей к окружающему их миру. Кто аутизм? Что это? Хвороба? Что все таки такая особливость, уникальность? Поговорим сегодня. Термін аутизм походить від грецького слова ауто, тобто один сам. Це розлад, що виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку з вираженим дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування, а також обмеженими інтересами та діями, що повторюються. Що робити, якщо у дитині встановлено діагноз аутизм, які види розладів існують? Іпотерапія, кінезотерапія, дельфінотерапія, що обрати для дитини про сучасні та ефективні методи адаптації для дітей-аутистів сьогодні в алолікарю. І я представляю гостей нашої сьогоднішньої програми. і Це Анатолій Павлович Чуприков, лікар-психіатр, заслужений наук і техніки України, доктор медичних наук, професор. Пане Анатолію, вітаємо вас. Добрий. день. А також Тетяна Володимирівна, чорна психолог, кінезітерапевт. пані Тетяна, вас раді бачити. Здравствуйте. Як завжди за традицією на початку нашої програми я нагадую, що для вас працює наша телефонна лінія. Телефонуйте просто зараз. І що у вас є власне запитання до наших експертів? Тож, номер 490 11 34. Ми чекаємо. Шановні експерти, на початку нашої програми я поставила. Е На первый взгляд, простой, но, я думаю, довольно сложный вопрос. Все же таки, аутизм, что это? Это хвороба, которую нужно лечить, реабилитировать ребенка. Или все же таки, это особенность, это уникальность? К сожалению, там, где ставится диагноз аутизм, в этих случаях речь идет, конечно, о заболевании. Это диагноз? Это диагноз, да. И поэтому относиться к этому, я бы сказал, необходимо не только серьезно, но и привлекать к лечению, реабилитации таких детей э, лучше всего бригаду специалистов. И не их, один или или, быть, или хотя, хотя бы быть быть. ходить, понимаете, от специалиста к специалисту, зная, что этот специалист может привнести э, в состояние ребенка. Но хотя, если, хотя... если это хвороба, будь яка хвороба имеет свои причины, свои провокаторы, факторы риска, чи відомо сегодня науці за почему развивается у детей аутизм, какие причины? Знаете, к сожалению, Сегодня я не могу вам назвать э, ни одного как бы, генетического такого, э, генетической причины аутизма, хотя ученые всех стран э, с необычайной настойчивостью изучают. Но вот речь, видимо, идет о каком-то полигенном э, состоянии э, разного, в общем-то, происхождения, разного происхождения. Вот некоторые ученые считают, что это есть органический аутизм, связанный с внутриутробным поражением головного мозга ребенка. Есть так называемый процессуальный э, аутизм, который дебютирует совершенно неожиданно, но, видимо, на какой-то предиспозиции э, и э, появляется, скажем, в возрасте полутора-двух лет. Совершенно неожиданно для родителей, но это не сподівка. А спадковість, спад, я прошу, спадковість тут также играет роль? А... Если у батьков были приклады приклади в родине, випадка аутизма, что это означает, принципе, что у нас чарки также может быть? В принципе, быть? считается, что генетический задаток имеет место. Ну, по крайней мере, в 75, как говорится, процентах причин аутизма. Конкрет... у конкретного ребенка. Но при этом мы сегодня практически не знаем, не идентифицируем э, эти причины, э, этот генетический задаток. Он пока нам не ясен. Татьяна Владимировна, э, чтобы наши все телезрители понимали, что же все-таки это за заболевание, потому что если мы говорим, что это конкретное заболевание, соответственно, есть и э, понятие, что это такое. Вы знаете, Конкретно сказать достаточно сложно, потому что каждый случай аутизма особенный. Каждый аутист аутичен по-своему. Это факт. И каждый раз, когда я работаю с детками, они проявляют себя абсолютно по-разному. И никогда не знаешь... Как как ребенок себя поведет? Чего от них ожидать? Чего ожидать? Ну хорошо, а что это такое? Это э, в принципе то, что мы э, понимаем под словом аутизм, когда ребенок сам в себе вот э, для него не существует окружающей среды. Я правильно понимаю или нет? Да. Если мы как бы да. вот всех каждый ребенок индивидуальность. Да. И каждая болезнь это индивидуально. А но, если вот обобщить... но, при этом, но при этом, скажем, вот э, как бы оторванный от окружающего мира ребенок, он действительно погружен в мир собственных переживаний и попытается к нему дотронуться, попытается его отвлечь, попытаясь его вовлечь в что-то новое, э, новое лицо появляется в его окружении и так далее. Все это вызывает у него, как правило, реакцию протеста. Об этом прежде всего говорит Татьяна Владимировна. Самое главное то, что каждый ребенок, который несет в себе аутизм, он очень ревностно охраняет свой мир. И, как правило, этот мир закрыт не только для посторонних, но очень часто даже для своих родителей. Были случаи, когда дети в возрасте 5 лет на протяжении всей своей жизни, например, не подпускали к себе папу. Так. Есть привязанность к маме. А отца не подпускали. И вот только через определенное количество пройденных процедур, лечения, занятий, ребенок начинает немножко адаптироваться к социуму. Первый шаг. Он начинает подпускать отца, чтобы отец дотронулся до него. Такие случаи были, они не единичные. К сожалению, это есть. То есть, если дитина находится в своем не вывести из этого кокона дитину возможно. Так, диагноз аутизм – это не вырок. Так, ценный вырок. А, да, мы хотели бы, чтобы это было как бы девизом нашей сегодняшней передачи. О том, что, понимаете, нельзя как бы складывать руки. Надо бороться и искать специалистов. И именно вот сегодня я сижу вместе с Татьяной Владимировной, и это в определенной степени означает симбиоз врача и кинезитерапевта. Поэтому я считаю, что точно так же и другие, собственно говоря, специалисты должны объединяться и ни в коем случае не чувствовать какой-то конкуренции а действовать э, как бы во благо данного больного. И вы знаете, прежде всего мы хотели бы вот, с Татьяной Владимировной, Татьяна Владимировна э, несколько лет ну, жила в Израиле и привезла оттуда идеологию любви к ребенку. Вот мне кажется, что вот расскажите немножечко об этом. Нам этого подчас не хватает. Антон Петрович, мы обязательно об этом поговорим, обязательно поговорим об этом, но э, хотелось бы, если мы говорим о заболевании, чтобы мы говорили не только о лечении и о том, что мы делаем для детей, а о том, как в принципе ставится такой диагноз, с какими жалобами обращаются к врачу. И вы сейчас сказали, что это не один врач. Да, мы то всегда понимали, что этим занимается психиатр, а мы говорим о том, что это три, четыре. 4... Вы в самом начале передачи Нет, я, об этом. Я говорю, я говорю о специалистах, а не о врачах. То есть мы говорили, в принципе, только занимается этим э, психиатр, специалист, да. специалист, но это может быть не один, это может быть некий такой консилиум. И все-таки, э, те жалобы, э, с которыми обращаются родители, когда приводят этого ребенка? Я еще додам э, до э, запитания Евгена, как, скажем, за певными симптомами не сплутать аутизм и спроса тем, что детенка развивается трешки повильнейше, чем другие дети. Адже вы, как говорите, это индивидуальная вы знаете, в принципе, перепутать достаточно сложно, но тем не менее известны науки ситуации, когда ребенок жил в определенной изоляции от родной мамы, от родной семьи, и тогда как бы пара аутизм возникает, он плохо развивается и практически он не приобрел навыков коммуникации.